Екатерина Балабенко была дома, когда услышала, как где-то неподалеку кричит кот. Девушка пошла посмотреть, что случилось с животным, и вскоре нашла черно-белого кота. Животное сидело на грязной тряпке, вокруг него возилось 6 щенков рыжего окраса. На улице было прохладно, Екатерина и ее соседи соорудили для необычной семейки будку, в которой они могли укрыться от непогоды. Девушка кормила животных, а с приближением зимы забрала их в дом. Пока животные жили на улице, кошка делала все возможное, чтобы позаботиться о щенках. Каждый день она умывала их и грела своим теплом. Дома Екатерина внимательно рассмотрела пушистую маму, и оказалось, что это кот. Глава семейства получил имя Мурзик. Как оказалось, кот каждый день отправлялся на охоту, ловил мышей и приносил их щенкам, чтобы они не голодали. Мурзик был очень худым, ведь в первую очередь думал о детях, а сам почти ничего не ел. Появление у кота материнского инстинкта — редкость, особенно если учесть, что позаботиться он решил о щенках. Екатерина нашла семьи для всех малышей, а когда они были пристроены, нашлись хозяева и для заботливого Мурзика. Дорогие зрители, если вам понравилась эта история, обязательно поставьте палец вверх и поделитесь этим рассказом со своими друзьями. Если вы впервые на этом канале и еще не подписаны на него, рекомендую подписаться прямо сейчас, чтобы не пропустить очередную захватывающую историю.